представитель пограничных войск. Зовут меня Сагид Якупов, я являюсь автором-исполнителем, пишу песни. Так уж случилось, что это стало смыслом жизни моей. Я пишу песни о пограничных войсках. И не только, конечно, сегодня я вам спою песни и про десантников, и про войну, и про отечественную. В общем, все, что интересно для меня, все, что считаю нужным для того, чтобы сохранялась память о тех жертвах, которые волей-неволей случаются при вооруженных конфликтах. Чтобы все это хранилось, чтобы люди об этом знали, не забывали, я пишу песни. Сейчас я вам спою песню, посвященную роте десантников, попавшей в засаду. Это Афганистан. Написал ее на слова, на стихи генерала десантника. Он прошел порядка 10 горячих точек, это Афганистан, Чечня, Осетия и все прочее. Много видел крови, много терял друзей, пишет очень прекрасные стихи. Как-то у нас получилось так, что сперва он попросил меня написать песню именно о пограничниках. Он пишет, я пограничник, потому что с большим уважением относится к нам. А потом я, почитав его стихи, нашел очень хороший стих, из которого получилась, как мне кажется, неплохая песня. Сейчас покажу ее. Далеко за седыми горами соловей над Кундузом поет. Может, мы виноваты сами, что попали в такой переплет. Угораздило спереди духи, позади стенка метров под сто. И комбат, видно, снова не в духе, кем-то должен прикрыться отход. Родный, дай-ка курнуть сигарету, извини, что не так, ну и вот. Передай всем, что с этого света мы ушли, прикрывая отход. Вот заря поднялась из-за тучи, мы тропу перекрыли на час. Мы прикрытие все-таки лучше, что прикрытием выбрали нас. Где-то камни скатились лавиной, где-то лязгнул металл о скалу. Мы прикрыли друзей своих спины, через час превратившись в залу. Родный, дай-ка курну сигарету, извини, что не так, ну и вот. Передай всем, что с этого света мы ушли, прикрывая отход. Будет снова 9 мая, будет петь, веселиться народ. Но никто никогда не узнает, мы ушли, прикрывая отход. Родный, дай-ка курну сигарету, извини, что не так, ну и вот. Передай всем, что с этого света мы ушли, прикрывая отход.